Мартыша увидела елочку. Вот наблюдает, что это такое. Такой хороший человечек. Елочку увидала. Нюхает, нюхает. Что такое, скажет такое? Вроде не похоже на мою травку. Мартыш, скорей. Все, пошла сумочку проверять. Елочку проверяет Мартыша, смотри. Молодец. Скажет, что это такое? Что-то не похоже на мою травку, да, Мартыш? А? Колючий. Ну все.